Смотри, помогет Еще ему. чуть-чуть. Ну Да. что, этого хватит. Остается только отварить. So, jetzt müssen wir zu kochen. Ну что, давай разбираться, что и как готовить будем. Was wir kochen wollen und wie. Вот и кастрюлька. Надо бы воды набрать, если хочешь сварить чего-нибудь. Окей. Думаю, столько воды хватит. Так, ну что? Бросим картошечку. Нам бы к картошечке чего-нибудь мясного найти. О, finden bestimmt was. Hier war doch, glaube ich, was drin im Kühlschrank. Эх, вот колбаски немцы умеют делать. Надо отдать им должное. Пахнет вкусно. Пожарить бы, да картошечки отварить. Guck mal, jetzt könnten wir auch. О, любимое лакомство черноша. Чтоб я так жил. So. So. Ich mach dir dein Futter sofort fertig, ja? Obwohl, wir sollten vielleicht das Futter erst machen, bevor wir anfangen zu braten, weil wir können ja das Fleisch nicht alleine lassen, ne? Guck's dir an, guck's dir an. Überall Tatzen. Kss, kss, kss. Lass es dir schmecken. Was haben wir denn hier? Guck dir den Dreck an. Ja, da kümmern wir uns gleich drum. Bleib du mal da liegen. Wir müssen jetzt erstmal Frühstück machen. Так, сосиски на сковороде. Остается зажечь плиту и дело в шляпе. So, jetzt noch den Ofen an. Aber der ist ja noch gar nicht an hier. Картошечка, кажется, готова. Можно выкладывать. А die sind schon draußen. Вот и колбасочки готовы. Пахнет замечательно. Только не забудь плиту выключить. Ну, вроде все готово. Можно накрывать на стол. Какая же ты самостоятельная. So, das müssen wir später noch alles sauber machen, ne? Ja. Ofen ist aus. So, jetzt. Die. Посуда еще со вчерашнего вечера осталась. Фрау в последнее время немного рассеянная. Да и я почти не помогаю. Неправда. Ты у меня молодец. Посмотрел бы я на кого-нибудь, кто в твоем возрасте столько пережил. Давай лучше уберем это все сами. Мысль хорошая. Machen wir das. Вот. Так гораздо лучше. Осталось отнести посуду в раковину. Все чисто. Остается только накрыть на стол. Если соберешься что-нибудь готовить, конечно.
Süße. Aber der Sieg? Die deutschen Truppen sind stärker. Ihr Geist ist gebrochen, der Sieg wird unser. Как же так? Да быть этого не может, брешут они. Нашла кому верить. Когда же все это уже закончится? Wann hört das endlich alles auf? Скоро, моя милая, скоро. Bald, meine Liebe, bald. So, was haben wir hier? Гляди, фрау оставила свой ежедневник. Что это на нее нашло? Sie hat ihren Terminkalender vergessen. Да уж, на нее это не похоже. Das passt gar nicht. А давай посмотрим записи. Вдруг станет понятнее. Sehen wir uns mal die Einträge an. Ты плохо на меня влияешь. Du hast einen schlechten Einfluss auf mich. So, was haben wir denn da? Inventur im Laden machen, mit Frederik über Schulden sprechen, die Katze füttern, Boden wischen, Abendessen machen. Ich meine, Essen, Katze, ja, Boden machen wir dann так много дел, Frau, а я даже не замечала. Sie hat so viel zu tun, ich habe gar nichts davon gemerkt. Да уж, она женщина деловая. Ja. Надо бы помочь. Отличная мысль. Давай переведем, что написано, и поймем, что сделать надо. So, wir sollten uns das merken. Katze füttern, Boden wischen, Abendessen machen. Ja, wir haben ja Essen gemacht. И пометь еще, что меня подлатать нужно. Schreib noch dazu, dass ich geflickt werden muss. Handschuh flicken. Genau. Ну что, раз фронт работ понятен, давай приступать. So, jetzt wissen wir, was zu tun ist. Also fangen wir an. Есть! Naja, Essen haben wir ja schon gemacht, ne? So, können wir unseren Zettel mitnehmen? Nee. So, Essen. Вот, так гораздо лучше. Осталось отнести посуду. Achso, wir müssen das Geschirr noch vorstellen. Also, erstmal das Geschirr in die Spüle. Guck dir die ganzen Fußabdrücke von der Katze an. Sag mal, was macht die? Spielt die im Schlamm draußen? Здорово ты справилась. Да что тут особенного? Das ist super gemacht. So. Ist sie denn jetzt noch am Spülen? Раковина пустая. Если так хочешь помыть посуду, можешь принести ее со стола. Ist schon erledigt. So, jetzt kümmern wir uns mal um die Fußabdrücke der Miezekatze. Знакомые следы. Das kenne ich irgendwoher. Frau, слишком уж его балует. Она только с утра весь пол вымыла, а тут опять грязь. Надо бы помочь. Ja. Machen wir. А помнишь, как ты меня метлой в бараке снимала? Weißt du noch, wie du mich in der Kaserne mit dem Besen heruntergeholt hast? Я тогда еще на пол больно шлепнулся, но виду не подал. Der Aufprall auf dem Boden hat wehgetan, aber ich habe mir nichts anmerken lassen. Das war noch Zeit. Ну да. So, machen wir einmal hier sauber. Einmal da sauber. Da ist die Katze. Und einmal hier sauber. Кажется, все. Молодец. Думаю, фрау... Это меньшее, что я могу для нее сделать. Осталось швабру на место положить. Jo. Muss man nur noch den Mob an seinen Platz bringen. Das stimmt. Батюшки, кто это? Wer könnte das sein? Не знаю, но Frau говорила никому не открывать. Ich weiß nicht, aber Selma hat gesagt, ich soll niemandem die Tür öffnen. Смотри, смотри. Они что-то
просунули под дверь. Давай посмотрим. Sie haben etwas unter der Tür durchgeschoben. Sehen wir uns an. Ох, не доведет тебя до добра твое любопытство. Deine Neugier wird dir irgendwann noch zum Verhängnis. Ну а вдруг там что-то важное? Es könnte wichtig sein. Liebe Selma, sei vorsichtig. In der Nachbarschaft kursieren Gerüchte, dass du nicht die richtige Partei unterstützt und dass du vielleicht sogar dem sowjetischen, mein Gott, schwieriges Wort, Geheimdienst hilfst. Ich weiß nicht, wer es auf dich abgesehen hat. Die Gerüchte könnten von dem russischen Mädchen stammen, das du aufgenommen hast. Ich weiß, dass sie dir viel bedeutet, aber bitte sei vorsichtig. Ein guter Nachbar. Неужели Фрау грозит опасность? Это может быть из-за меня. Ist sie in Gefahr? Vielleicht wegen mir? Да брось ты, это всего лишь слухи. К тому же, может быть, ты не так чего поняла, все-таки на немецком. Ach was, das sind nur Gerüchte. Außerdem hast du vielleicht etwas falsch verstanden. Schließlich ist es auf Deutsch geschrieben. Ладно, покажем записку Фрау, как она вернется, и там будем думать. Zeigen wir ihr den Brief, wenn sie zurückkommt. Dann können wir über alles nachdenken. Вот, это правильно. Лучше не делать поспешных выводов. So, sollen wir mal hier ein bisschen rumgucken? Gibt's denn was? Сколько хороших книг у Фрау. И ты уже все прочла, oh, ich höre schon wieder Flugzeuge. Selmas Bibliothek ist beeindruckend. Das muss man schon sagen. Du musst inzwischen alles gelesen haben. Да прям. Я так, потихоньку. Nicht wirklich. Ich gehe erst langsam an. Was haben wir denn hier? Ах. Вот ты где спрятался. Да bist du ja. О, тайник у Фрау что надо. Сразу видно, человек культурный. Selma hat ein gutes Versteck, eindeutig eine Frau von Klasse. Warum brauche ich einen Schlüssel? Untersuche alle Bücher in Fraus Haus. Okay. Муж Фрау ушел на фронт, и сын тоже, как мой папа. Okay. Только воюют они там против наших. Ja, sie kämpfen gegen uns, ne? Ну да. Aber wofür war denn jetzt der Schlüssel? Эх, должно быть мягкое у Фрау креслице. Selmas Stuhl muss sehr bequem sein. Не время еще отдыхать. Es ist noch nicht Zeit zum Ausruhen. Труд, конечно, облагораживает, но нас с тобой бездельниками назвать сложно. Arbeit formt natürlich den Charakter, aber uns beide kann man wohl kaum. Вот когда все сделаем, тогда и поваляемся со спокойной душой. Ja. У Фрау тут целое богатство. Погляди. Нет, а вдруг я что-нибудь разобью? Ну, как знаешь. Ich habe Angst, was kaputt zu machen. Was hat sie denn jetzt abgeschlossen? Jetzt muss ich erst mal gucken. Ist das der hier? Guck mal, da ist meine Mütze. Мама была бы рада, если бы узнала, что ты в тепле и в безопасности. Мама wäre froh, wenn sie wüsste, dass du in Sicherheit. Я знаю. Дождемся, когда война закончится, а там уже и к бабуле поедем в село. Я уверен, ждать совсем недолго осталось. Надеюсь, папа тоже туда приедет. Да даже не сомневайся. Finde den Hut ein zweites Mal. Ist hier noch irgendwas drin? Nee, ne?
Dafür war der Schlüssel. Ого, похоже, Фрау здесь не только нитки прячет. Selma scheint hier mehr als nur einen Faden zu verstecken. Haben wir das geheime Versteck gefunden, ja? Was wir eigentlich nicht sehen sollten. А я все думала, куда она его убирает? Ich habe mich schon gefragt, wo sie es hingetan hat. Такие времена, что радио лучше держать подальше от посторонних глаз. In diesen Zeiten ist es besser, das Radio vor neugierigen Augen zu verstecken. Meinst du für den Alko? So. Ну что, послушаем, что там с передовой вещают. Давай все-таки пока с остальными делами закончим. Erst einmal alles andere erledigen. Okay. So. Ну что, я готов. Also gut, ich bin bereit. Смотри, я для верности прошью тебя по контуру. А ты точно умеешь этой штукой пользоваться? Да, фрау мне все объяснила. Чтобы сделать шов, крутишь маховик. Если нужно поправить ткань, аккуратно ее двигаешь. Звучит просто. А, гуд. Эй, осторожнее, надо чуть подровнять. Да, конечно. Извини. Ничего, ничего, я держусь. Kein Problem, ich halte durch. So. Совсем чуть-чуть осталось. Фу, ну наконец-то все. Теперь как новенький. Ну, новенький — это сильно сказано, но чувствую я себя действительно лучше. Спасибо тебе. Danke. Ну что, послушаем, что там с передачей. Давай все-таки пока с остальными делами закончим. Ach so, wir müssen das Essen noch, glaube ich, machen. So, jetzt haben wir das gemacht. Was ist das denn? А это? Это фрау вчера с чердака достала старые игрушки дочери. Чего же мы ждем? Давай. Сейчас есть дела поважнее. Es gibt wichtigeres zu tun. Gut. Und hier? Смотри, ты без папиной помощи справилась на этот раз. Вышло так себе, честно говоря. Да ладно тебе, все приходит с опытом. Хочешь еще раз попробовать? Ja, komm. Да, давай. So. И как ты только это запомнила? Хм. И как ты только это запомнила? Ага, все верно. Не. Вот так. Ага, хорошо. Ура, получилось! Даже лучше, чем у папы. Daddy ist stolz, heißt der Erfolg. Daddy ist stolz. Was ist die Kerze? И когда ты успела столько прочесть? Хм, главное начать.
чтобы я все поняла по-немецки, но картинки очень красивые. Kann man hier irgendwas machen? Nee. Nee. Neue Noten. Das hatten wir schon. Das hatten wir auch schon. Ich würde meinem Papa gerne zeigen, dass ich jetzt Schiffe basteln kann. Er wäre bestimmt stolz auf mich. Naja, irgendwann ist es bestimmt soweit. Es ist gar nicht schwer. Das war's schon. So. Dann müssen wir das Essen auf den Tisch legen, ne? Можно накрывать на стол. Machen wir. Красота. Шик. Теперь можно и поесть. А я хотела дождаться фрау. Так остынет же. Лучше пусть остынет, чем есть в одиночестве. Lieber ein kaltes Essen als allein zu essen. Справедливо. So, die Tür ging von alleine zu. Die Katze haben wir ja schon gefüttert. Alles schon gemacht, oder? Was ist das hier? Ah, das müssen wir vielleicht noch spüren, oder? Oder auch nicht. Ich weiß nicht, brauchen wir noch irgendwas? Nö, ne? Wir haben doch alles erledigt, oder? Hätte ich vielleicht den Schlüssel wieder abziehen müssen? Warte mal. Stimmt. Здорово ты справилась. Das hast du toll gemacht. Ja. So, alles erledigt. Alles erledigt. Aber wahrscheinlich musste ich noch da draufklicken, ne? So, darf ich jetzt Radio hören? Все так же весело, как и раньше, правда? Ну, почти. Сплозит немного. Versuche auf das Bett zu springen. Ja, habe ich geklappt. Вентиляция, все по уму. Интересно. А ты что-то не хочется проверять. Ну, это на тебя не похоже. Я бы вам дака кан. Das sind Kerzen. Какая же красивая дочь у фрау. А
где она сейчас? Фрау говорила, что замуж вышла и в Америку уехала, еще до войны. Надеюсь, у нее все хорошо. Okay, sie ist ausgewandert. Сквозит немного. Вентиляция, все интересно. Что-то не хочется проверять. А, раз... Ну, это на тебя не похоже. So, mal gucken wegen dem Radio. Können wir jetzt Radio hören? Пойдем скорее в кресло радио слушать. Идем. Aber ganz leise. Эй, Китти! Победа близка. Советские войска уже в Польше. Мирные немцы не поддерживают фашистов и переходят на сторону СССР и союзников. Фронт совсем рядом. Сотни или даже десятки километров. Добраться до него, до своих, остарбайтеры или пленные могут пешком или на поезде. Вот так дела. Когда выдвигаемся? Думаешь, пора? Да как сказать? С одной стороны, сейчас тепло, идти легче. С другой, все еще огромный риск. Сейчас у нас крыша над головой, еда. Мы с тобой чудом выжили. Не факт, что повезет снова. Тогда что ты предлагаешь? Нужно все хорошенько обдумать. Это правда. Ася, проснись. Возьми ключи и запрись в комнате. Не переживай, alles wird gut. Сиди тихо, а я договорюсь. Как, Китти? Come with Китти, come. Не пойму, что они там говорят. Поступили жалобы за одним столом с русской девочкой. Советские передачи по радио. А сейчас? Что там у них происходит? Это солдаты. Уводят ее куда-то. Идут сюда. Так, нам нужно убегать и как можно скорее. Ну же, Ася, они сейчас выломают дверь. War wohl nichts mit sicher.